происходит сейчас на востоке Украины, очень сильно ускоряет развитие технологий. И, соответственно, ну, наверное, можно сказать, что мы за два года прошли тот путь, который, наверное, Российская Федерация прошла за 10 лет. А1С – это комплекс, который был поставлен на подконтрольную вооруженные силы. А1СМ – это, скажем так, с одной стороны, его модификация, который еще не поставлялся, а только прошел испытание. Я думаю, я так предполагаю, что его стоимость будет где-то ну, не более 150 тысяч долларов. Мы выполнили уже несколько госконтрактов и для Министерства обороны, и для Нацгвард, и для СБУ, и продолжаем работать, и продолжаем делать новые, новую технику. Сейчас вышел еще один новый комплекс для спецслужб. Обучение состоит из трех этапов. Это теоретическая подготовка, пилотажная подготовка и практическая подготовка. Мы недавно посчитали, что за весь период АТО мы поставили более 40, наверное, летательных аппаратов в зону АТО. Как правило, комплекс состоял из одного летательного аппарата, наземной станции, антенного комплекса. Потом мы перешли к двум летательным аппаратам, а уже, скажем, крайние поставки были комплексов с комплектацией три летательных аппаратов. Заказов, реальных заказов нету пока, но очень большой интерес проявляют некоторые африканские страны, Индия. Я надеюсь, у нас есть перспективы работы. К сожалению, спустя два года продолжаем вкладывать опять свои деньги, потому что те единичные заказы, которые мы получаем от Министерства обороны, от СБУ, от Национальной гвардии, они не позволяют наладить ритмичное производство и чувствовать себя, скажем так, уверенно в завтрашнем дне.